Всем привет, с вами Никита, аналитик по торговому боту, и мы продолжаем нашу серию интервью с успешными студентами про заработок, конечно же, на криптовалюте в Академии нашей FFA, и сегодня у нас в гостях Евгений. Приветствую. Приветствую. Расскажи, пожалуйста, себе, с какого города, страны, сколько лет, чем занимался вот до крипты? С Украины. Живу в Нижневодоровской области, Кривой Рог. Сейчас живу и здесь нахожусь. Мне 40 полных лет, получается, до крипты занимался и занимаюсь строительный бизнес. Ну, отделка помещений внутри, снаружи. Красивый переход такой, интересный. От построек да, до криптовалюты, которая как будто вообще в другой плоскости. Классно же. Что есть, то есть. Поэтому, ну, опять же, уже как бы 40 лет, уже 22 полных года занимаюсь этим строительством. Ну, в принципе, преуспел достаточно, ну, как по моей линейке, да. Вроде как удовлетворен и доволен. Ну, а опять же как бы ну, работа работой а инвестиции инвестициями поэтому ну как бы интересно по первой же зашел в крипту как бы сам как это сказать по звукам по слову там кума <свист> Ума -ума. Ну, короче, и вот как-то так. Ну, и чем и это все. кончилось, кстати? Вот зашли сами. <свист> все ничем. просто было банально. Там монетки, даже что-то еще и подзаработал вроде, ну, что-то, понятно, в просадку ушло. А потом уже на протяжении там двух, наверное, месяцев, то понимаю, что, ну, как-то вот не то оно. Ну, то есть, ну, надо знания потому что все знания упираются или в какой-то обзор видео, значит, каких-то там YouTube или я же говорю, опять то сосед что-то слышал, то что-то слышал, ну как-то вот так и все. И тут как-то так я не помню даже как мне жена что-то, я говорю, надо где-то что-то учебу какую-то взять и там где-то что-то может попадается, тебе скажи мне и она записалась сама, я значит на этот вебинар ну, послушал, ну, думает, да ну, что там, куда уже там, что там нам терять. Правильно. Ну, Деньги раз, два, всегда три, можно раз, вернуть, вы же уже знаете, это прекрасно. Ну, да, поэтому как-то туда пошел, пошел, ну, и все. А как их где узнали впервые про FFA? и почему среди ну, школ же много? А, то есть да, нужно да, было Просто школу. попались первые, и все. Вот ей вот где-то в ресторане попалось что-то ей, она как-то так да, вот я записалась, О, вот, класс! Вот, вот заходи, активная жена. и Вот я тебя записала и все, как бы да, и говорит: вот, давай, все в 19.00 садись, слушай и участвуй, пиши. Ну я как-то послушал. Ну, все нормально зашло. Все, и со полетели, То есть, в следующей неделе полетели. Класс вообще. А, Что-то пугало, тормозило там на старте, может, сомнения, там, шаг. Ну, понятно, Нет. что какие-то китки, какие-то, может, нюансы в плане, опять же, неопытности, отсутствия, вот это же какой-то хотя бы даже базы знаний. И вот оно, понятно, стримало в плане, что, может, знаешь, где-то вот осторожничал там с какими-то паролями, с какими-то этим. Но когда уже в процессе увидел, что, ну, как бы никто из вас даже под дулом пистолета не подключится к моему компьютеру, к моему телефону, дабы навести какой-то лад в моих там делах, а только методом я и только я. ну как бы и все. спокойнее стало, да в этом развеялись сразу. все махинационные какие-то эти моменты, эти сомнения в плане там какого-то срыва или что это, ну как бы да и все. ну а потом, конечно, когда уже оно пошло там, ну, первый модуль, когда все добавились, уже все, добавил я там эти все биржи, все эти трасти, всевозможные там эти все рефералочки, все дела, потом закупил монеты, пошел рост монет, потом же ж боты пошли, ну, монеты раньше докупал на спот. Как вообще проходит процесс обучения? Вот что понравилось в итоге? Вот пришли подача там, может, экспертность, да, там. Все что супер, понравилось? Вообще все супер. Наставник крутой, я вообще доволен. Он такой прям вежливый, такой конструктивный. Там Павел у нас Павел, такой ага. крутой такой человек. Значит, все доступно объясняет в плане обучения. Ну все очень доступно, только надо делать. Что, ну, единственное, как бы, как по мне, понятно. Вот первые четыре модуля мне зашли. Ну, налегке. На пятом я тупиканулся, у меня, понятно, пошла работа, то я немножко, ну, как бы подзастрял, то вот сейчас в стадии заморозки, то сейчас вот опять, наверное, с сентября восстановлюсь и опять буду продолжать, потому что, ну, объем информации большой и, в принципе, два часа в день, ну, мне этого малого. То есть надо больше времени этому всему выделять. И хочется больше, и надо, я понимаю, потому что вот уже когда пошли сигналы, по сигналам трейдинг, когда уже вот сейчас сигнальный бот, я уже что -то же жду, тоже может тут тыкну, попробую хотя бы по инструкции, но тут я уже немножко подзастрял. Ну Надо это нормально. Купить, Пятый модуль. Два шага назад и, и полетели заново. но до четвертого включительно вот то, что касается там всех этих риш, этих а. всех карт, я же говорю, боты там понятно и те и те и те, и те ну все супер. Да, все супер. А что наибольший результат приносит в итоге из всего сложно сказать. Первый опыт у меня был два месяца до обучения. Это я сам себе, скажем так, где-то тысяч пять долларов начали 100, с пяти тысяч, тысяч долларов, тысяч. да? Nee, я начал с 1000, uh -huh. на второй день понял, что это очень мало. <с> мне <с> неинтересно, не потому что это вообще потом я еще одну, потом еще две. Ну там быстро в течение это месяца. Не-не, это... Nee, nee, это я сам, когда монетами работал еще до учебы. До учебы, да. И а до учебы я фиксанул там 1700. Потом мой портфель пошел в просадки, но при этом 1700, ну, надо было дождаться, когда оно отрастет. А уже в процессе обучения, то понятно, на первой неделе я там. Значит, зашел, по-моему, 1005. Я дал, значит, в монеты 1003 в ботов и все. То есть они по мне стратегии. Там пофиксировали. по стратегии пофиксировали. По да? стратегии, 60, да. 60, ну, 10, 30, да. Да, вот да, 60, 30, 30, да. да вот. 60 и 30, да, uh -huh. и 10 uh -huh. же ж, типа на все эти что там... Проекты разные работу. остальные. Uh -huh. Да, на ручную работу, да. Ну вот как-то так. Потом две недели оно дало там какой-то результат, потом же шпепас на 15 и улетело на 10 все залезло в просадку и время от времени там эфирчик давал консервативный там какие-то там 5-10 долларов в день Ну такое себе потом я понял что не надо что-то еще добавить я добавил линейку уже начал бюджетом думаю монет подкупил еще как раз была война в Сирии не Сирия а Израиль это у меня у сына день рождения я значит отлучился на день рождения поехал трешку залил и в, на тот момент на том проливе подкупил тоже там на пару тысяч монет. На хорошем проливе я зашел хорошо. И опять же ботов. Ботов добавил уже там, по-моему, по 500, два раза меньше. На Пепу, на боковик. Просто на, в депозит агризе. долили, да? В депозит, не, я добавил нижнюю линейку, типа как с другим точкой входа. А те у меня в заморозке, они так и были. Потом эти у меня тоже заморозились. Я еще по 250, два раза меньше нижних поставил. Ну, хоть что-то, чтобы как-то радовало, чуть-чуть. Я как бы доливал еще денег, а потом оно начало уже отрасти, и я, которые по 250 долларов у меня были, я их забрал, остановил, продолжил работать по 500, потом по 500 у меня доросли до 1000 почти, оно я на проливе, я его усреднил один, и все. Короче, в ботах у меня уже 1008, в монетах уже там 1000 тоже там, 12. Нет, ну, самое короче, главное... Вот вы попробовали. Да. Вы все это рассказываете. Я чувствую, что человек понимает, о чем он говорит. Что он и ботов запускал, и стратегию применял, и монетки закупал. Еще и на проливах это делал. Я такой: о, хорошо, и на своих ошибках вы научитесь там. Ну, один какой-то сильнее попадет в просадку, второй меньше пропадет. В любом случае, сейчас все Нет, цены на дне, это... и это все вылезет неизбежно. Я это и предусматриваю, потому что, ну, как бы понимаю, что все равно надо держать где-то вот там, где 10% вот там хотя бы пять. 5, на мой уровень бюджета, на ваш депозит, конечно. На мой депозит, то должно быть. Почему? Потому что вроде как и в проектах каких-то, может, зайду, поучаствую. Конечно. И конечно. также по ботов, потому что всех сразу не получится, но хотя бы по одному, по два поотстреливать можно. Ну, потому что по первой, опять же, это все же боковики агрессии, потому что у меня они все стоят, у меня все их 8 штук. У Ох, меня три консервативных. Ну, я анализирую, потому что биток самый такой никакой. Слабенький, вообще, да, да, его. да. Я Мало люблю, да, потому что даже эфиры Салана слабенькие консервативные, но они дают в раза в три, наверное, больше. то я, наверное, все-таки раскину и лучше переведу там пополам, переполовине и лучше на консервативную а -а -а. Салану и на эфир. А эти у меня Пеппи у меня все, все флоки, вот это вообще крутой у меня там тысяча, а я так ровными ценами под ну, он выстрелил, 50. конечно, на 50 процентов. Он Еще конечно бы. вообще ну шо, так он, он там по 150 в день дает. По 15% в день давал, вот у него был пик, вот с 1000 долларов, то 15% он в день, он 130 грязными, ну, без учета, понятно, комиссии, ага, биржи, ага. то 130 он дал чистые, круто, э, ну, вот грязные, точнее, ну, то есть сотка, он 10%, он чистый. За день дал. То есть вот сколько вот вообще было? сейчас, если посмотреть в статистику на Велисе, сколько у вас денежек там было заработано ботами за весь, получается, период? 2 триста Две-триста, отлично. Ну, сегодня тоже что-то там тейкало по чуть-чуть, там боковички риф вив, чуть-чуть, и консервативы uh -huh. тейкали. Uh -huh. В этом месяце я чуть-чуть подзалил, я же говорю, что уже где-то до двенадцати, и две я уже реинвестировал в монеты. То есть у меня uh -huh. уже десять на них. Две прибыльных, реинвестированных в ботах, и у меня, по-моему, если не шло, 12, и одна тысяча у меня на 15 сидит в просадке. Ага. Я ее не усреднил, потому что оно агрессора я усреднил, он тоже у меня был на 15, и он у меня вышел. Все. Ага. А боковик думал вторым, но сейчас 14, ну, усреднять надо, чтобы хотя Конечно. бы опять ага. откатилось хотя бы до 12, потом усреднить его, чтобы там 13,5. эффект вау wow. вообще был какой-то да изначально эффект вау wow, это конечно когда работала 3000 долларов не помню первый раз было что три дня подряд по 100 долларов дало 4000 долларов давала три дня подряд это когда вот это пепа стрелила с 9 до 15. Вот это она как раз, вот там, что это было у нас конец мая, по-моему, да? И вот она вот три дня мне дала по 100 долларов. То это было вау, я так, конечно. Но второй вау был, когда вот все 13 я еще чуть-чуть позаряжал. Где опыты, а где, я же говорю, флоки тысячу, вив тысячу, пепа тысячу по агрессорам и также ж по тысячи по боковикам. Ну, чтобы как бы посмотреть для себя, понять да, то они все дружненько мне дали 400. То это вообще, конечно, да. Ну, грязными, правда, там, ну, понятно, что... Ничего, ничего. Рыночек только-только начал жевать, так что все самое интересное впереди. 400 это уже, конечно, круто, потому что когда я помню, через день, через два Орловский выставил скрин своих ботов, вот у там 32 тысячи, он там что-то говорит, вот мои все, вот у меня типа 500, а работали 250 тысяч. То я, как сказать, прокалькулировал, ну как бы свое к ему, ага. И понял, Проценты что, подбери. у меня, как бы, да, да, что у меня 10 он 250, то в принципе его горочку умножил на 25, и в принципе получил свой доход. То же самое, Поэтому, ага. поэтому такая, да, горочка, конечно, ну, результат в 30 хорошо, ну, наши будет, ну, опять, в процентном соотношении. Да. Мышление как-то поменялось вообще? Вот новые мысли там, ну, деньги-то, понятно, это не одно. хочется свою делать. О, вот, вот, вот. Потому что, что? что, ну, лежишь на диване, и оно постепенно тебе само да, ну, умножает я бляп, я Это же волшебно, вроде как. Цель какая-то есть, амбициозная там. 10, 50, 100 тысяч вытаскивать каждый месяц. Ну, есть, но мы что понимаем приземленно. Хотелось бы, конечно, первые, наверное, полгода вот эти вот, ну, наверное, поработать, конечно, качественно депозитом. Ну, потому uh -huh. что, ну, смысл. Хоть, понятно, там все говорят, вот надо чуть-чуть себе забирать. Ну, я взял чашку кофе там, ну, трасти пикнул, ну, работает. Ну, ничего себе, это целый процесс. Это трасти завести, да, денежку туда перевести, пойти себя наградить этим кофе. Ну, в принципе, считает по-хорошему даже курсу, по Нацбанку считает. А, вот, еще и по Нацбанку, кстати. Да, я все вот никак ее себе по не открою. Считает, очень все даже классно работает. Да. Ага, ну, есть. Я прям доволен. Но, опять же, радовать себя чем? Ну, просто я не знаю. Вроде там все вроде есть. Как, и, я же вижу сзади, что вроде все есть, нормально. И мне там вроде какой-то там 500, там, 300 долларов, чи 1000. Я так себе вроде запланировал. Если, даст Бог, все получится, то... Наверное, ну, на Новый год, может, там, семью куда-нибудь увезти. За говоря, деньги скрипы. За деньги именно за... Угу, да. Кайф. Ну, как бы, вроде, по планам так все и происходит, там, два раза в год. Но вот именно следующий раз, этот раз, наверное, поеду отдохну за свои, а следующий, конечно, хотелось бы за крипту. Ну, а такое там iPhone и MacBook, ну... Да, ну, это уже, я думаю, это уже этот ну, это ну, для вас. Да да да, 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 это не мои цели, как бы... Ну, и вот уже туда, уже ближе к Новому году, вот, наверное, хотелось бы посмотреть, что с депозита, потому что под мои аппетиты, ну, вот я как всем советую школу, FFA, друзья, все ж типа, та пирамида, та МММ, да, Ну, да, да. MMM. я говорю, слушай, ну у тебя же все там дела, пароли, все это. Ну, как бы, начинаю прояснять, что-то советует. Ну, говорю, ну, у меня даже, ну, вот, все говорят, там, да, бот, там, хотя бы 200 долларов. Но когда оно будет по 10 центов, тут же ж боковики они ж меньше дают. Они не меньше дают. Мне они... меньше меньше. Вот у меня тейкает агрессор, и этот, то, то от x2, от агрессора работает это. Я не знаю, в чем там причина. Это вы сравнили просто за момент роста агрессивного. В моменте, по-любому, и на дистанции тоже меньше. Потому что вот я смотрю, анализирую, то ну, все равно, вот у нас же флоки только агрессор. А в Папепе и по Вифу там и боковик и агрессор работает. То я смотрю на дистанцию, то оно ну, все равно агрессор дает больше, и где-то вот на 1,6, 1,7. Где-то вот так по моим результатам, по моему сроку, где-то 1,6-1,7. Это момент такой ну, на рынке, под... потому что Но я знаю значение, агрессор... я знаю, куда боковик, если дойдет по цене. Это даст mm -hmm. вам значительно больше, потому что он не собирал еще ни разу пятого ордера, потому что очень интенсивный у нас такой идет рост, вот за последний месяц. И, соответственно, если бы он брал пятый ордер, там была бы вообще другая история, он бы сразу вырвался по доходу очень сильно. У него как а, раз и ну цель собирать можно, ордера. Не, не, но я только недоволен, мне даже эфиром нравится, как все срабатывает, Солана не нравится, как срабатывает. Биткоином недоволен, Я недоволен так, да? биток, да. Mm -hmm. ну, я так понял, что он как бы не волатильный, да, конечно, уже огромный. Гульни, там он что, что один ордер берет и все, дает мне там полтора доллара, двух тысяч долларов, дает мне полтора, хотя при этом эфир тейкает по 5, по 10 долларов. Ну, даже, я уже молчу про флоки, которые там гасит и по 15 там бывает, собирает и выдает результат. Масштабироваться куда-то хотите вообще? Вот, бот есть, да, я так понял, кайф. Сейчас я зафиксировал там же монеты, чуть-чуть тело позабирал, потому посмотрел я бонг, Полностью забрал тело. И потом э, где-то флоки там я позабирал тело. Вот сейчас я где-то там тысячи четыре-пять я забрал. И сейчас, вот и сегодня хочу где-то тысячи три, наверное, спотовых ботов закинуть. Ну и жду, еще ж по-любому коррекция будет. Еще ж перед этим, по-любому, август, по-любому, еще чуть-чуть. Обвал будет, потому конечно, что мы тут тоже под, ждем. подкуплюсь, получается, ну а там уже как покажет а масштабироваться. Ну, конечно, получается, монеты, споты, это все инвестиционные проекты. Боты это инвестиционные проект, это как бы есть деньги хорошо. А вот уже трейдинг, вот эти все ICOшки, вот эти ага. все IDOшки, это все уже работа в крипте. Ну скажем так, это уже экспертность, уже навыков, как непосредственно как работа. Поэтому мне это интересно по сигналам, потому что, ну, то, что работает, скажем так, спот и боты, это хорошо, а то, что как бы я еще хотел бы там по свободе для себя бы каких-то там то ли 20, то ли 30, то ли 50 долларов там зарабатывать на сделках, ну, то, конечно, это да. Ну, я же еще раз повторюсь, для этого надо очень много времени. Конечно. Хорошо, надо тогда очень... вам два вопроса, я вас отпускаю. Вообще, ну, прям, да. засадили меня полностью в свой мир последнего месяца, как говорится. Представьте, mm -hmm. что вот рассказывайте другу про наш дискорд сервер, да? чтобы сказали mm -hmm. вообще, что полезного там нашли для себя в дискорде? Первое, понятно, самое, наверное, то, что настройки ботов все, они есть. Там чуть-чуть вникать надо, ну, чтобы хоть как-то разбираться, понятно. Ну, а так все запускается, все хорошо. Любой какой-то, наверное, обвал или рост Информация, она есть в плане, как выходить из ситуации, в плане усреднить. В плане добавить, в плане поменять, делать коррекцию настройкам, ну, любая информация, то есть ты чувствуешь себя все-таки не, один один, да? не одиночкой, да, а вот как бы, чувствуешь себя в команде, да, это основной плюс. Это то, что касается ботов, то, что касается там монет, ну, то, что меня коснулось, да, то тоже любой пролив, любой, этот я более нормально это все воспринимаю в плане спокойствия. То есть да, есть какая-то своя внутренняя тревога, но я имею вот этот вот э, тыл когда да, дискорд, как информатора, который дает мне возможность себя нормально чувствовать, спокойно, не эмоционально. Потому что вспомнить те первые два месяца, то это было, как бы, как сказать, ну ты что, ну на измене, ну ты постоянно 10% продал, там 30% упало, блин, ну короче, и ты не имея стратегии, ты вот тут как но ну, в панике идет. не понимаешь, как рынок работает вообще. Не да, с кем да, посоветоваться. Ну, все и... Да, имея, конечно, да, стратегию как бы от учения, информацию от дискорда, независимо от того, где сейчас рынок, то ли он растет, то ли он там где-то в просадке. То есть ты все-таки чувствуешь вот эту вот поддержку. И это очень да. Поэтому я подкупил год, плюс два месяца, плюс там еще что-то. Ну, поэтому... Полностью с нами. Спасибо. в На 100%, Отлично. Представьте, что вот вы сам перед собой, да, на старте, чтобы себе сказали... Что должен услышать вот тот человек, кто сейчас только думает, стоит ли ему идти на обучение? Это новые возможности. Даже я такой гибкий умом, наверное, не верил в эти все возможности, в эти инструменты, которые дает крипта. И школа FFA. Тут, наверное, надо каждому наверное, разобраться в том, сможет ли он осилить эти все инструменты, потому что их настолько много, что тут хотя бы 2-3 это уже будет результат очень колоссальный. Uh -huh. А если уже говорить про все инструменты, касательно, которые дает нам рынок крипты то это все, это гуру. <laughs> это гуру, потому что возможности не ограничены. У Поэтому... меня даже нет этих навыков по всем вообще инструментам. Что ну невозможно да, я, физически... я более чем уверен, нереально, да, нереально. за каждого из, скажем так, лидеров наших кругов этого мира, то да, я более уверен, потому что это надо очень много и времени, и желания, и возможностей, и способностей. Но, Но основные ж точно интерес... были несложные, согласитесь. То есть бот, спот ну, купить, запустить ну, именно это сам просто... процесс. Запустила, оно тебе уже работает. Да. Ну, ну, самое главное не, не поддаться влиянию. То есть мой инструмент и мои действия, это по-любому, ну, 50% вот, от ботов, вот они должны у меня в стейблах быть. Эти же проценты, ну, ты стейблы положил, там, стейкинги эти все раскидал, там, по разным биржам, там, по 10% ага, ага потому что там годовых там есть, все равно там какие-то на два эспрессо, значит, <laughs> в день, да, и, и капает, ну, тоже приятно, поэтому тут же вот такая вот поддержка, она, ну, как бы, должна быть, тут, как бы, надо не зарываться, да, чтобы, как бы, потому что я вот на каком-то зуме увидел, что какой-то паренек был, попался, и он говорил, типа, да вот у меня 8 ботов, и я поддержку оттуда туда, оттуда сюда, и весь такой, наверное, он спит, или не спит, но он весь вот это оттуда и туда, и как правильно, и как неправильно, я так себе думаю, ну это такое, ну это очень такое рискованное, да, да, поэтому здесь, наверное, надо все-таки поддержку чуть-чуть больше, то есть надо не забыть о том, что в любой момент может процентов на 30 просесть, и ты для нас не не проблема для нас и 85. Да. Не проблема, потому все готово, не, не, ну, под, ну хочется работу. Ты к хорошему привыкаешь быстро, поэтому вот эти тейки регулярные, которые ну, да, это как копии, наркотик, то есть конечно. они есть. Поэтому да, ну как и когда вот неделю раз, а оно тишина, вот как у меня было. Блин, а я хожу у, у нас. Уже людей глядишь. некоторых по там месяцами была тишина, когда мы раньше там могли допускать какие-то ошибки, сейчас это все отшлифовано и такого не будет. Так что это нормально, ну, да. поэтому и для этого надо, чтобы или как бы какую-то вторую линию добавить, в два раза меньше, ну, на какие-то хотя бы боты, чтобы подпитываться. Или иметь... Фома не испытывать. Усреднять, угу. Ну, чтобы как бы, чтобы это все оживить потом на каком-то стартовом росте. Вот. Хорошо. Если вы хотите, вот, друзья, зарабатывать на криптовалюте, делать такие же прекрасные результаты, да, и так мыслить, как наш вот студент Евгений, да но сомневаетесь, получится, ваше это или не ваше, оставляйте заявку под этим видео на бесплатную 15-минутную консультацию. Наш человек с вами спяжется, эксперт своего дела из-за команды нашей FFA, на все вопросы ответит, подберет вам личную стратегию, все закроет, еще чуть ли не обнимет вас, и у вас точно все будет хорошо. Так что, Евгений, вам огромное спасибо за то, что Я поделились историей. И максимальных успехов, и чтобы боты работали и не спали неделями всегда. Все. Все. Хорошего Хорошо. дня. Спасибо. Спасибо. Хорошо. Спасибо.